Дорогі наші глядачі. Ютуб каналу Західнет. мене звати Андрій Дрозда. Маємо сьогодні вечір понеділка і стартуємо. Починаємо обговорювати найважливіші теми сьогоднішнього тижня. із нашим гостем Роман Світан, полковник запасу, льотчик-інструктор і ветеран російсько-української війни. Разом із нами. Пане полковнику, я вас вітаю. Бажаю всім дорогія. Друзі, нагадую відразу ж на початку нашої розмови про те, аби ви не забували ставити ось такі позначки під відео або інші позначки, залежно від вашої емоції. Ну і пишіть, будь ласка, коментарі, свої думки, міркування з приводу почутого. Не забувайте поширювати наші відео і підписуватись на канал. Все це дуже для Ютубу важливо, як ми знаємо. Отже, пане полковнику, рухаємося відразу ж таки по новинах сьогоднішнього дня. У нас продовжилися атаки по російських аеродромах. Б'ємо тим, чим можемо бити. Це, ймовірно, наші ударні дрони лють, дрони «Камікадзе». І е, ті кадри, які з'явилися із Росії, свідчить про те, що по аеродрому Морозовськ в Ростовській області прилетіло, судячи з диму, який над ним піднявся. Там ще коментарі місцевих мешканців, але ми без звуку зараз глянемо на це відео. Е, чоловік, який це знімає, каже, що, напевно, прилетіло по пальному, по паливно-мастильних матеріалах, горюче смазочних тачів, як він там говорить. І відповідно. Цей аеродром, по якому працюють не вперше. Наші військові перед тим по Мілярово прилетіло він ще ближче до нашого кордону. Знову ж таки, наскільки такі удари, на вашу думку, виводять ці авіабази із стану боєготовності? І скільки ще треба таких ударів саме дронами? Бо атакам саме нам поки що не дозволяють бити союзники? Самоліт, допустимо, уровня Ту 160-го берет... три железнодорожных цистерны на борт авиационного керосина. 170 тонн примерно. Самолет поменьше, типа истребителя, 3-5 тонн, в зависимости от наличия ПТБ, подвесных топливных баков или там, внутренние баки используются. Оно тоже немало. То есть авиация вообще-то жрет авиационный керосин, как не в себя называется. Естественно, рядом с аэродромом есть два два две системы э, топливоприемников. Есть большой э, нефть, топливный терминал, он в нескольких километрах, иногда в десятках километров от аэродрома, понимая, что удар по аэродрому или по терминалу может друг, друг друга детонировать или поджечь. И есть расходный так называемая система э, ГСМ. Так вот, этот расходник, он находится на самом аэродроме. То есть это несколько бочек с авиационным керосином, маслами, дизелем в том числе. И вот он, эта система ГСМ, это как раз одна из основных задач для беспилотника. Вывести ее из строя. Почему? Потому во-первых, легко это сделать. Беспилотник, если заходит и подрывает бочку, ну, выгорит все. Вот это, кстати, мы видим на видео это как раз, да, действительно, это горение дизеля и авиационного керосина. Ну, по крайней мере, издалека так это воспринимается. То есть удары по сначала вот таким системам обеспечения самого аэродрома уж точно останавливают аэродром. Почему? Потому что ну, на самолет не навозишься топливозаправщиками там, за несколько десятков километров от основного, допустим, от основного блока. А, а, и по нему тоже может прилететь, просто он более-менее, он может быть с обвалованиями, там закрытый, на подземные хранилища такие есть. Э, но, тем не менее, не навозишься, это, это далеко, а самолеты очень много используют авиационное керосина, техника э, дизеля и так далее и тому подобное. Потому удар – это один из показателей э, работы, причем и э, э, масштабный удар практически происходит уже после э, по поджига по самому аэродрому. Ну а дальше, в зависимости от количества беспилотников, можно носить удары и по остальному аэродромно-техническому оборудованию, радиолокационным станциям, локаторам, приводным станциям, привод ближний и дальний, привода. То есть много этих систем есть на самом аэродроме, которые можно повредить с помощью беспилотников, если четно понимать, где они на данный момент находятся, либо когда накрывать большим количеством беспилотников по площади. Вот как было В этот раз несколько десятков беспилотников заходило и выносило, выносило этот аэродром. И ще по нескольким по нескольким позициям шли сьогодні безпілотники. Як ну, разморозовська, цей аеродром він розташований, в принципі, від лінії фронту, доволі таки далекувато. От якщо ми глянемо. На ту ж карту від Діпстейта, то можемо прокласти якийсь такий от відрізок. І це приблизно 270 кілометрів щось таке. Підказують мені, що зараз карта не виведеться, ну ми чуть пізніше її тоді виведемо. Значить, тобто Це все ж таки не 100 плюс кілометрів, про які просили, скажімо так, наше командування партнерів, партнерів із Сполучених Штатів. Це солідна відстань. Якраз карту ми підключили, от супер, можемо зараз показати. Е, і тут якраз е, видно, що до Морозовська в принципі, відстань солідна. До Мілерова ближче, до там, справді від лінії фронту приблизно 150 км. Ну, а тут от, до Морозовська бачимо, що приблизно 280 Е, Чи навіть дозвіл от ударів атакамсами, Ну, в принципі, атакамси на 300 км мали би бити, тобто ми могли би дістати такі аеродроми. 300 кілометрів. Це достатня глибина для того, щоб серйозного ворогу перебити його плани використовувати аеродроми підскоку для своєї авіації, бомбардувальної авіації. І Міллерово і Морозовськ це приблизно одинакові за функцією своєї аеродроми, бо по них прилітає зараз приблизно синхронно, чи вони все ж виконують різну функцію? Ну, я бы не сказал, что это аэродром подскока. Это не оперативный аэродром, это базовый аэродром. То есть на базовом аэродроме там есть техника эксплуатационная части, инженер-технические части, части, которые могут работать с обеспечением авиации. То есть самолеты, полные его контролем. Это целая база. Поэтому для, важно: эти базы расположены на дальностях до 300 километров. Где-то с десяток таких аэродромов, с десяток таких баз. Аэродромы, поскольку у них чуть ближе есть, и аэродром, оперативный аэродром, который используется, там нет смысла разворачивать базу как таковую, то есть провести там предполетную, послеполетную, межполетную подготовку, это хватит механика и техника, и нескольких опашек или топливозаправщиков для того, чтобы и в систему вооружения. А вот это базы. Базовые аэродромы до 300 километров, еще раз повторюсь, примерно с десяток баз этих есть, если смотреть по периметру. Во всех пяти областях, и в Брянской это есть, и в Курской, и в Белгородской, и в Воронежской, и в Ростовской. Большинство, кстати, этих баз, почему, потому что россияне как раз с Южного округа, это базы Южного военного округа России, авиационные, которые используются, использовались в течение 10 лет для вторжения в Крым и на Донбасс, они, естественно, разветвленные, и туда, конечно, лучше бы отправлять атакамсы. Почему мы просим дать ударить нам по этим базам атакамсами? Атакамсы десяток ракет накроют все аэродромное поле, то есть не только подожгут ГСМ, а подожгут и выведут из строя практически весь все аэродромное техническое оборудование, которое есть на аэродромном поле. То есть, понятно, не выведут из строя полосу. Полосу, я уже говорил, надо бомбардировщиками э, вскрывать. А вот э, снести практически все, что не даст возможности использовать аэродром как базу, это возможно. Атакамсами. Беспилотниками тоже, но надо сотню беспилотников в одну точку. То есть, этот, э, ну, и по беспилотникам россияне все-таки половину отминусуют. Атакамсы сложнее. И что, чего мы этим добьемся? Подлетное время, допустим, с базы до линии фронта у россиян, ну, пусть полчаса. То есть полчаса, полчаса в одну сторону отработать, полчаса в другую сторону, часовая заправка, часовой полет вот на боевое применение. Если отогнать россиян дальше, на дальность хотя бы за 300 километров, ну, допустим, до того же Энгельса, до Энгельса 600 километров, это значит примерно тарахтеть им минут 40 до линии до часа до линии боевого соприкосновения, час еще обратно. То есть полтора-два часа на полет это многовато. Это значит уже летный состав и самолеты в смену совершат в полтора-два раза меньше самолетов вылетов, чем могут работать с баз, там 200-300 километров, на которых находятся. Вот для чего это надо уменьшит интенсивность э, применения э, воздушных средств поражения, авиационной техники. Этого, этим мы можем добиться. Даже ракеты 500-километровые, допустим, мы почему запрашиваем Таурусы, 560 километров. Кстати, и Скалпы, и Стормшеду есть тоже под 500, 6, 560 километров. Для этого же их и просим, чтобы нам доставать их еще, еще дальше отогнать. Еще дальше, это еще больше уменьшит количество самолетов вылета. Отже, поки що намагаємося відсутність атаканців компенсувати масованістю нальотів дронів, але, але, але є мінуси, як ми знаємо, такого підходу. Щойно ви про них говорили. Інший удар сьогодні відбувся цієї ночі масований по Туапсе, по НПЗ, і е, там прилетіло класно, так і яскраво. Зараз якраз бачимо один з таких моментів, коли дрон. Типу лютий, е, нібито це дрон-ГУР. Е, принаймні від ГУР ми вже неофіційно коментар отримали, що таки да, наша операція. От, е, бачимо момент, як цей дрон власне, влітає по території. Ту Апсинського НПЗ там ще морський термінал, яким відвантажують нафту морем на експорт. Щось ми перестали чути від наших західних партнерів заборони, застереження, зауваження про те, що не били ми по російських НПЗ, бо це, мовляв, впливає на світові ціни на нафту. Заспокоїлися з цією ідеєю наші американські друзі, чи просто ми махнули на це рукою і вже вирішили робити своє, щоб там не думали наші партнери з цього приводу. Так не летело. Это вот первый удар. Когда вот вспомните, какой был последний удар по НПЗ. Не по нефтебазам, а именно по НПЗ. Несколько недель, а то и месяцев назад. То на, на честь, это на часть снятия Байдена с выборей удар, на Наверное, скорее всего, как только э, снялась проблема, скорее всего, Салливана э, прибили немножко с его посылами. Э, послали по курсу русского корабля, не только украинские спецслужбы, а скорее всего уже и спецслужбы, и может быть военный Пентагон Соединенных Штатов, понимая, что это же как всегда проблема. Король уходит, а вот уже его прихлебатели, которые рядом, они начинают уже метаться. И на них уже никто не обращает внимания. Хромая утка – это там президент, который уже не будет президентом, а все, которые вообще рядом, это же вообще никто становится. Потому может быть как раз вот последнее, еще раз повторюсь, вот это удар по Туапсинскому, я не помню последний удар вот в ближайшее время, который был, именно по НПЗ. Несколько там нефтебаз вскрывали, но НПЗ, вот это первый такой серьезный удар, именно очень важно по Туапсинскому заводу. Чуть перелетели там Новороссийский надо было зацепить терминал. Но именно Туапсинский нефтеперерабатывающий завод, это, во-первых, единственный завод это же Роснефть. Единственный завод на Черном море у россиян, который может отгружать нефть в том числе. То есть они через себя прокачивают процентов, ну практически отгрузка с этого НПЗ, ну, процентов 70-80 нефти идет. То есть они как терминал еще его используют. Потому удар был такой комплексный, удар по производству нефтепродуктов и удар по самому отгрузке нефти. Я думаю, вот где-то рядышком уже приготовится именно Новороссийскому терминалу, потому что где-то 60% нефти э, российской, которая идет на Запад, идет через Новороссийский терминал, его надо давно уже было уничтожить. И, наверное, если это такой подход уже наших спецслужб, и они дальше продолжили санкции Малюка Буданова вот таким способом, ну, это можно сказать спасибо нашим генералам, которые знают, что такое присяга данная народу, а не присяга данная э, Байдену. Ну що ж, побачимо, як воно далі буде. Чи збільшиться кількість таких ударів зараз вже в ході американської виборчої кампанії без Байдена? Можемо про Байдена ще сьогодні згадаємо, якщо час буде. Я про якраз американський контекст хотів би з вами говорити в скажімо так, розрізі плану Бориса Джонсона, де він уповає на Трампа як на людину, на лідера, що заспокоїть Путіна і зможе Путіна поставити на місце і Росію. Вийшли, як ми знаємо вийшов текст колонка у Daily Mail, британській газеті від Бориса Джонсона на цю тему. Великий текст я його прочитав, ознайомився з думкою Джонсона з того приводу, що він думає про Трампа і як власне цю війну можна закінчити на умовах України. І от дивовижні речі, Боріс Джонсон, який нещодавно з Трампом зустрічався, там обіймалися і спілкувалися про Україну, зокрема, як Джонсон написав, Тепер висловлює неабияку впевненість в тому, що. Трамп зможе покласти край жахливій війні і, більше того, зробити це на своїх умовах, на умовах сили, Путіна поставити на місце, але далі в тексті починаються якісь незрозумілі для нас українців моменти і речі. Вже спочатку Джонсон каже, що Трамп буде через силу з Путіним говорити, дасть Україні можливість бити атакам саме по російській території, віджене Путіна як найдалі від тих рубежів на фронті, які зараз є. Зажене, значить, ще їх на їхній території, кудись там вглиб. Я це все з подивом читаю, думаю, та не вже. А потім а, починає розмірковувати Джонсон, що Путін отримає натомість. Що може Росія? От спочатку йде так би мовити, батіг, кнут, а потім прянік чому з раптом. Так тобто спочатку Трамп, значить, силою дасть тягла Путіну, а потім з ним сяде і почне по-доброму говорити. І от він каже, що б Росія отримала на натомість. Скаже всі види стимулів, які можуть працювати з Путіним. Ну зокрема, можна повернутися при Трампі до тих часів, коли Росія була шанованим партнером G8 і навіть НАТО. Але є лише один спосіб досягти цього результату силою і так далі. Не говорять про кордони 22-го року, тобто окупація все одно Донеччини з Луганщини і Криму залишається як опція за Борісом Джонсоном. Говорить про якісь права для російськомовних там на цих окупованих територіях. Ну там вже всі права забезпечені. Я іронічно, саркастично говорю, і права людини, і права громадянина, і свободи слова. І ще тільки російську мову треба, значить, там забезпечити. Ну, коротше кажучи, Борис Джонсон думає, що. Трамп може всерйоз з Путіним домовитися і вирішити проблему війни, може й навіть за 24 години. Що це за текст, на вашу думку? На кого він розрахований? Ну він ніби там на заході опублікований, але в нас вже всі дуже бурхливо це обговорюють. Вже прокляли Боріса Джонсона. Вчора був друг, а сьогодні, як то кажуть, знаєте, сьогодні Кент, а завтра Мент. А сьогодні вже він нас не друг, так би мовити, а може і підступний ворог. Ну, так оно и выглядит, потому что, ну, с одной стороны, бессмысленный набор слов. Почему? Потому что невыполнимые механизмы, которые предлагает Джонсон. Невыполнимый механизм аннексии Крыма и Донбасса. Он невыполнимый даже с точки зрения нашей Конституции. Ну, невозможно это отдать. По Постройте, допустим, дорожную карту, как отдать Крым и Донбасс России. Да никак. Никак не получится перекроить нашу конституцию, перекроить, допустим, карту Украины. Ну вот не получится. Почему? Потому что это надо проводить референдум, это надо провести две сессии Верховной Рады. На референдуме, во-первых, провести его невозможно, потому что они выборы провести не могут по этой же причине. На две сессии Верховной Рады, вспомните, Паромашенко, на что было с Верховной Радой, когда только поднялся вопрос о статусе каком-то Донбасса. Помните, как полетели гранаты? Чем сейчас полетят же дроны, сейчас не гранаты полетят, а то и Верховной Рады не будет просто, в ноль ее снесут. Если у кого-то возникнет какой то мысль, так сказать, дать возможность аннексии наших территорий, отказаться от Крыма, от, от, даже от одного метра на украинской территории, потому что она принадлежит не только нам, она принадлежит сотням наших поколений как это можно взять, куда-то это отдать. Это, это, из области фантастики. Фантастики э, а-ля Борис Джонсон. Ну, вот он такой у нас фантаст э, великий. Ему можно предложить альтернативу, да, Алаверды. Ну, пусть Трампу предложит, отдаст Аляску. Ну, а что нет? Они же хотят Россию, ну, Джонсон предлагает вернуть Россию куда-то и что-то им за это дать пряник. Так вопросов нет. Аляска, исконно русская территория, кто бы что ни говорил. Аляска — исконно русская территория. Вот они сейчас оккупированы Соединенными Штатами. Отдайте Аляску России, в конце концов, восстановите справедливость, и будет такой себе пряник. Ну, а Боису Джонсону я ж могу напомнить за Фолкленды, да, за Фолклендские острова. Аргентине отдайте. Верните обратно исконно Аргентинские острова. Ну, а чего нет? Когда-то их захватили, когда-то их завоевали. Верните обратно. Что-то эти вопросы не возникают. То есть, как пряник россиянам что-то дать. Почему-то Джонсон торгует нашими территориями. Очень большой вопрос, а сколько он получил, интересно, за или ему обещали за торговлю этими территориями. Мы вспомним 22 год, два таких великих израильтянина, Беннет и Абрамович, которые пытались продать Крым и Донбасс да, с помощью наших Арахами, Умеровых ну, и, и остальных Резниковых. Максимум продали только яйца по 17 гривен. Но не получилось, не сложилось и не сложится и в этот раз. То есть это, еще раз повторюсь, бессмысленный набор слов, за которым стоит невозможность действий как таковых. Потому, ну, какой смысл это проговаривать? Для чего это было все вброшено в информационное поле? Скорее всего, только для того, чтобы фамилию Джонсон в мире повторили несколько тысяч раз. Вот все повторили, даже мы с десяток раз, да? сейчас повторили э, фамилию Джонсон. Не более того, он уже э, политик, который ну, свою отжил как политик. Он пытается где-то себя найти, как-то себя продать, показать. Ну, вот, один из вариантов ⁇ это быть вот таким э, передастом между, допустим, Украиной и Соединенными Штатами, и Соединенными Штатами и, и э, Россией. Вот в режиме передаста максимум можно... использовать. Передаст туда, передаст сюда, сюда. что-то шо та шота где-то передаст, не более того, щоб уже закрити американську тему. Ваші міркування з приводу зняття? Джо Байдена з виборів і пропозиції замінити його. Ну його ж пропозиція замінити себе на віцепрезидентку Камалу Гарріс. Там же все таки різні думки в демократичній партії з приводу віцепрезидентки, чи зможе вона Трампа перемогти, чи не зможе. З іншого боку, у нас складається така цікава пара опонентів, молодша суттєво і 60 років здається, але виглядає вона ще молодше. Треба комплімент озвучити Камала Гарріс за Трампа тепер він вже виглядає суттєво пожилим, що називається та таким кандидатом, який у віці так проти неї. Вона кримінальний юрист, прокурор. Він кримінальний злочинець. Ну вже багато паралелей знайшли, але поки що невідомо, чи буде камала, чи ні, чи її все ж таки демократична партія замінить. Правильне рішення прийняв Джо Байден знятися з цих виборів на вашу думку. Ну, это, наверное, правильное решение принял кукловод Байдена, Обама. Ну, все же мы понимаем прекрасно, это парочка сладкая, которая в свое время Крым и Донбасс отдавала в 2014 году. Эм, понимая, что Байден абсолютно непроходной кандидат, Обама сделал все возможное, чтобы создать такие условия, чтобы он сам снялся. Да, Байден снялся, это правильное решение с точки зрения Байдена. Для нас здесь есть положительный момент, потому что с Байденом могут уйти часть тех договоренностей, которые принесли байденовские уже, можно сказать, назначенцы, тот же Салливан, тот же Бернс, то есть эти связи с Россией. То есть для нас тут плюс однозначно. Есть для Байдена есть плюс, он, может быть, доживет свою жизнь уже в кругу семьи и, по крайней мере, насладиться ею без некоторых проблем, связанных с исполнением роли президента. То, что кого теперь поставит Обама, вот здесь очень важно. Именно у нас все проблемы даже не из-за Байдена, а из-за Обамы. Это клинтоновская обамовская шайка, которая управляет сейчас демократической партией, а так сложилось, управляет и Белым домом, значит, внешнеполитическими некоторыми моментами. Мы попали в этот, в этот передел, так сказать. Потому кого будет ставить Обама, вот здесь важно. Харрис, Камила Харрис не входит в круг прямых контактеров с Обамой. И, в принципе, Обама будет против, чтобы Камила Харрис возглавила предвыборную гонку со стороны демократов. Потому нам в этом смысле есть смысл Харриса Карасы поддерживать. Потому что она такая немного все-таки в стороне стоит от обамовских делишек. Ну и тем более все, понимающая, то есть юрист и прокурор, то есть прекрасно понимает а эти все делишки. Она может их и садить потом будет вместе с Трампом. А, то есть пока Пахарис для нас тоже хороший канди кандидат. Надо посмотреть еще, кого она выберет вице-президентом. Это тоже очень важно. Если ее выберут, еще ж никто же ничего не выбрал. Это пока только мысли. То есть, если ее выберут, выберут кандидатом в президенты от а Демократической партии, она должна выбрать себе вице-президента. Там есть несколько таких серьезных кандидатур, одна из которых из от Аризоны, летчик, довольно-таки не, не, неплохой политик. И если он будет, то есть такой положительный тандем для нас, по крайней мере, в решении наших вопросов от демократов. Но еще раз повторюсь, это еще будет понятно. Где-то ближе к концу августа, да, по-моему, 19 числа у них съезд, который будет уже переизбирать или, по крайней мере, выдвигать эти кандидатуры. Для Трампа на данный момент важно сбить, допустим, того же Байдена еще из президентства. Почему? Потому что тогда Камила Харрис ей придется тянуть лампу президента, и она не сможет полностью отдаться в предвыборной кампании, потому что здесь сейчас очень много таких механизмов, которые будут включаться в этом выборах в Америке. Мы можем только наблюдать, естественно, за этим. Но пока на данный момент все говорит о том, что для Украины слаживаются хорошие условия. По Америке, по крайней мере, хорошие. Даже если Трамп придет и начнет управлять процессами, шашкой махать во все стороны, поверьте, там торчать голову будут и Си Цзиньпиня, и... Ким Чен Ына и Путина, это, это точно. Ну, посмотрим, по, по кому они полетят. Ми перейшли на такі геополітичні теми і напевно пропоную саме ними і закінчити. От ви згадали про китайського лідера. В нас тут буквально днями відбудеться завтра. Відбудеться поїздка міністра закордонних справ Кулеба до Китаю на запрошення на запрошення китайської сторони, міністра закордонних справ КНР Ван Є. Тобто на рівні міністрів ця зустріч відбудеться. Ну Ван Є відомий куратор від Компартії Китаю всіх міжнародних справ. Контактів, от по суті, така права рука Сі Цзінпіня по міжнародній політиці, будуть об, обмін думками значить, проводити обидві сторони щодо актуального стану перспектив розвитку двосторонніх відносин. А які в нас перспективи двосторонніх відносин з Китаєм? На вашу думку, вимальовуються в теперішній момент? Ну, скоріше, будуть пропіхувати свій план. На... впихнуть невпихуемое, то есть заморозку, сдачу территории на своих там каких-то условиях, под свои какие-то гарантии, не более того. Это они нового чего могут предложить? Они ж то, только этот свой план и будут пытаться пропихнуть, а Кулебу выдернули как раз по этому вопросу. Какие у нас должны быть отношения с нашим врагом? Китай, враг Украины, Китай, враг Европы, так это точно после того, как он э, участвует, уже третий год участвует в войне против украинцев, э, китайское оружие, китайские э, части, запчасти, китайские механизмы убивают украинцев, десятки, сотни тысяч убиты именно китайскими э, механизмами, ну, руками россиян, но мы же прекрасно понимаем, откуда шахеды взялись. Иран ираном, а это подсолнух 200 китайский. До сих пор Иран собирается из китайских запчастей ракеты и большая часть вооружений. И даже решение по северокорейским снарядам оно так также с подачи Китая. То есть он везде там стоит. Потому какие могут отношения с врагом? Контакт с врагом может быть только гневным. Это если Кулеба туда поедет и э, решит вопрос э, с э, Компартией Китая, ее всю уничтожит, ну тогда да, тогда может быть и есть смысл поехать. Мы тогда будем Кулебу э, в, присвоим ему звание Героя Украины посмертно. А вот э, другой контакт, я вообще не понимаю, какой он может быть. Это враг. Этот враг еще Китай, враг еще больше россиян. Тем более сейчас в последнее время... Вот уже куча разведок докладывает о том, что китайцы сдают разведданные россиянам. Раз, российские ракеты идут по разведданным китайским, которые, которые китайцы, скорее всего, у нас и добывают. У нас, вы вот смотрите, Одесса и Харьков, ну, китайская вотчина, а в Одессу и Харьков-то все и прилетает. А потому есть большие вопросы вообще о контактах с Си Цзиньпинем, о контактах с Китаем, кроме огневых. Это та же самая картина Северной Кореи, Ирана и России. То есть это, это, ось Китай, это китайская ось зла, она должна быть уничтожена, ну, по крайней мере, прекращены любые контакты. По-моему, я не знаю, куда там летит кулеба, я думаю, контрразведка должна там висеть на ушах, рядом стоять, если что, отстреливать любую мысль сдачи Украины под китайский стенарь. Дякую за ваші міркування і за таку відверту, як завжди, розмову. Знову ж таки, прощаємось ненадовго до п'ятниці, хоча будуть ще ефіри на західнеті у середу. От але вже в іншій компанії у пана полковника Романа Світана. Дякую вам за цю бесіду. Дякую нашим глядачам за увагу. Не забувайте про те, про що я просив вас на початку писати коментарі, ставити лайки, поширювати наше відео. Ну і кажемо вам до зустрічі.